Ну? А, ты на видео записываешь? Да. Я передаю привет маме, папе, собаке своей, потом бабушке, Можно поближе дедушке, к костру. друзьям из Аськи. Да. А вот там сейчас будет взрываться салют. Вот. Внимание. Очень красиво. Только жаль, что как за бугром получилось. Ну, еще дальше. И кому еще? Приветы. Кому еще привет? Сюда. Вова, я передаю привет тебе, передаю привет Саше, который у нас там вот занимается непонятно чем. Пиротехническим искусством. Пиротехническим искусством, да. Вот. Надо передать привет китайцам, которые все это дело придумали. Они придумали порох. Вот. Вот и все. Это костер. Это рыба наша. Вот такая замечательная рыба. Да. А сейчас вот Саша, обратите внимание, Не нужно, далеко надо. Вот Вова, оставь свои профессиональные привычки. как все это делает. Смотри. Внимание. Знаешь, как на